Праздник Иван Купала – отголосок древнейшей языческой традиции. Обряд проводили в день летнего солнцестояния. На Сахалине торжество каждый год проходит вместе силы у подножия горы Лягушка. В городе такое мероприятие проводить смысла нет, потому что, в принципе, его тема, его традиционность близка максимально к природе. И максимально такая близкая к городу, но благоустроенная, со всеми условиями, с близостью речки протекающей, да, рядом. Оно вот именно вот в этом месте. Поэтому именно здесь мы и проводим. Народные гуляния начались вечером, веселье продолжалось до наступления темноты. Отдыхающие могли пострелять из лука, расписать глиняные игрушки, прикупить сувениры и отведать ароматного иван-чая. Этот напиток – кладезь витаминов. Девушки плели венки из живых трав и цветов, гадали на суженого. А еще гости праздника своими руками изготавливали свечи из натуральных материалов. Мы делаем свечу, катаем ее особым способом. Если вы хотите что-то привлечь, то катаете свечу на себя. Если хотите избавиться от чего-то, катаете свечу от себя. Магические свечи сплавляли по реке Аечка. Гости смотрели, как поплывет огненный плод. Погаснет желание, не сбудется, исчезнет из поля зрения с горящим пламенем, к счастью. По традиции к воде спускались и девушки, мечтающие о суженом. А для детей устроили квест. Сказочные персонажи вместе с ребятами искали принцессу, которую уволок злой Кощей Бессмертный. Мы устраиваем сказку, в которой может поучаствовать каждый желающий. Такая цепочка приключений. Хороводы тоже неизменная часть красивого обряда, который проводят на Иван Купала. Их водили перед костром, это обязательная очередность. Сначала люди заряжались энергией, а потом отдавали ее стихии огня. Ростов, который сегодня проводите хороводы. Костер разводили без розжига спичек. Старый ведун поделился секретной техникой. Он отдает команду прыгать через языки пламени, тоже согласно обряду. Фестиваль завершился почти в 10 вечера. Тех гостей, у кого не было личного транспорта, доставили в Южно-Сахалинск на бесплатных автобусах. Кристина Ким, Юрий Рыжов, телекомпания ОТВ.